Эта выставка состоит из э, нескольких э, более давних работ и э, нескольких э, новых. И, э, не сказал бы, что она является, что вся выставка является исключительно комментарием по последних событий на этих произошедшее в Украине стало для очень-очень большим вызовом. Здание посольства Польши в Северной Корее. И это здание является в своем роде подарком социалистической республики Польша, после народной республики. В этом есть выбор для художника, как бы, или э, нести свою картинку, чтобы как бы, прямо в пространство протеста, чтобы, чтобы где-то сбоку на баррикады, или выработать некий тотализирующий взгляд, который захватывает э, произошедшее, найти метапозицию по отношению к произошедшему и писать, Произошедшее и происходящее, и то, что произойдет, в длительный исторический рассказ со сложными внутренними связями. Вот, собственно, о чем идет речь в моем зале.